рейс. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Большой Самсоневский проспект. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – гостиница «Санкт-Петербург». Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – улица Чапаева. В целях вашей безопасности выходите на проезжую часть для посадки в трамвай только после его полной остановки.
бачила, ви стали. Я зможу тебе коленочку свести? Это, наверное, Как называется? Остановка улица Чапаева. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Троицкая площадь Петроградской страны. Могли мне приложить сюда. Вот, тебе не сюда, тебе вот как вы могли оплатить у меня, я просто... ладно, я отойду. Неудобно. Да, хорошо.
Остановка Троицкая площадь Петроградской стороны. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – станция метро Горьковская. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Сытный рынок. Приходите в салон, не забывайте оплачивать свой проезд и пропуск багажа. Билеты приобретайте у кондуктора. Проездные билеты прикладывайте к валидатору.
остановка Витебская улица, Ленинградский зоопарк. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – проспект Добролюбова. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – станция метро «Спортивная». При выходе из вагона на проезжую часть будьте осторожны, остерегайтесь близко идущего транспорта.